Дивитись громадський онлайн. І я рада представити вам наших е, наступних гостей. Це Ксенія Проконова, адвокат координатор Одеса Сос і е, Марія Лисенко, координатор так само Одеса Сос. Скажіть, будь ласка, в першу чергу не можна запитати, що там зараз в Одесі відбувається. Ну наскільки все, все змінилося після 2 травня і чи вже спокійно була інформація, що там портрети людей, які ну, були розвішені по, по місту, там десь на форумах, закликами їх якимось чином, ну там не знаю, тих я маю на увазі про українських активістів, які допомагали якимось чином під час подій, які потім в лікарні зверталися. См будут, uh, да. Смотрите, в Одессе сейчас тревожно. Основное слово, которое могло бы характеризовать то, что сейчас происходит, это тревожность. Потому что, uh, несмотря на то, что даже когда не ведутся какие-либо активные действия, нет никаких столкновений, люди продолжают опасаться, люди продолжают бояться. Более того, центр опасений переместился из центра города. В принципе, в любой район. То есть на сегодняшний момент, учитывая то количество информации о том, что завозятся там новые люди и так далее, да, от, от возросшей агрессии теперь люди даже в спальных районах не застрахованы от, скажем, такого состояния опасения за свою жизнь, здоровье и так далее. Что касается списков. Действительно, одной из особенностей ситуации в Одессе стало то, вот чего, например, не было на Майдане. На Майдане не было адресной мести. Она была, но это были такие кричущие выпадки, да, на украинскую краще. Это были одиночные случаи, которые потом широко освещались в прессе, почему чему придавали значение? Да? В Одессе, в Одессе, как и в Луганске, в Донецке, создаются списки, более того, это не просто списки, эти списки людей, они содержат данные не только самого человека, который засветился, активист и так далее, либо просто помогал кому-то, либо просто на самом деле ведет на своей там, допустим, странице в Фейсбуке, ВКонтакте какую-либо проукраинскую риторику. Да? Также создаются списки близкого окружения, зависимых лиц, я имею в виду муж, жена, дети, родители, места работы. Более того, периодически в эти списки попадают документы. Документы явно попадают туда от лиц которые с ними работали на сегодняшний момент в украине не защищены личные данные поэтому можно найти даже такие вещи более того в чем опасность этого опасность в составлении таких списков в том что оправдаться невозможно то есть думать что вы туда не попадете потому что вы ничего вроде бы такого не делали и вы всегда сможете объяснить, вы не сможете объяснить. Для меня, я занимаюсь по своей основной деятельности адвокаты я занимаюсь вопросами безопасности, этот вопрос был одним из основных, почему мы создали Одессос. Мы создали это сообщество, потому что в Одессе не было такого ресурса, в котором можно было бы получить информацию, не связанную, скажем, ни с одной, ни со второй стороной, а на пользу людям. Кому можно было бы помочь в этом случае, каким образом, также мы начали проверять и составлять один консолидированный список. На сегодняшний момент в нем 30 фамилий, и туда вносятся изменения все время. Mm -hmm. Из этого списка связалось уже около 10 человек, связались родственники, знакомые, друзья и получили каждую индивидуальную консультации по безопасности, по тому, что им делать. Конечный пункт, естественно, это переселение, Создана программа по переселению, но на сегодняшний момент люди из Одессы не заявили желания переезжать. Хотя таких людей сейчас очень много, например, из Луганска. А это только погрозы, чьи уже есть, чьи выпадки, когда конкретнее какие Есть случаи, когда приходят. Более того, есть же адреса, которые фигурируют, например, ну как нельзя сказать по отношению к человеку юридический адрес, да, ну адрес его регистрации. Там уже давно, например, находится какое-либо там организация и так далее. Есть случаи, когда подбрасывают угрозы и соседи их получают. Есть случаи, когда, например, прессуют, можно так сказать, несовершеннолетний в школе. Mm -hmm. Просто за то, что они там где-то были на марше мира, вот, который сейчас очень нашумел, там очень много фотографий распространяется с марша мира. А на самом деле абсолютно мирное собрание, на котором ничего не было, кроме там, одного инцидента, скажем, от которого отмеж отмежевались все проукраинские активисты. То есть, а, э, как сказать, опасаться можно всем абсолютно, да, кто как бы то ни было, даже не имея украинского флага за окном висящего на балконе. То, это так. же, я так размену, например, в школах залякают, это це... Это а, же не є люди, которые приезжали, приезжали в Одессу, те, которые заблуждение влаштовывали тогда на ну, 2 числа. Это просто уже перекинулось, как бы, это уже сами одесситы, которые... Які... Ну, я вам скажу, в этом списке только одесситы, на самом деле, то, ли, то есть в нем только одесситы. Более того, это какой-то миф о том, что вот у нас много приезжих, они все делают, на самом деле, очень много местных активистов, кто выступает в поддержку Евромайдана, в поддержку вектора все-таки сохранения единой Украины и так далее. Почему-то их всех называют приезжими, это неправда. Скажите, вы ну, и Вы думали, что есть такие люди среди вас, готовы, ну, среди одесситов, которые готовы от с оружием выходить? Я хотела сказать, что я одесситка. А Мария нет, она, нет. Мария имеет большой опыт работы на Евромайдансос. Это наши друзья. Мы угу. там получили бесценный опыт организации, что позволило нам создать это сообщество за считанные минуты. На сегодняшний момент там больше 3000 лайков. И это довольно ценный ресурс, потому что каждый пост видит, видит около 1000 человек. Это позволяет нам доносить лекарства в больнице, например, оказывать помощь пострадавшим и так далее. Хотела сказать, что одна из особенностей Одессы да, ⁇ то, что мы, например, вот в отличие от Майдана, там люди не скрывали своих убеждений. То есть они поступали в больницы, как правило, с символикой. Ну, опять же, были случаи, когда да, конечно, они опасались, но в основном они поступали с символикой, не было проблем в том, чтобы вычленить, кому помогать. В Одессе это невозможно. Все что люди возвращаются в лекарню, они накажут, что они пострадали. Конечно, конечно, они скрывают, стараются скрыть место, если это возможно, и скрывают свои убеждения перед всеми, даже перед волонтерами, потому что неизвестно, это милая барышня, которая подходит там и говорит, что она там окажет помощь, не передаст ли она данные дальше. В этом проблема, например, следующая, что у нас нет на сегодняшний момент четких списков. Таким образом, помогаем мы всем, потому что либо ты не помогаешь никому, либо ты помогаешь всем. Это верно, да? Туда тих, кто есть вы да? помогаете медикаментам и людям, которые не постраждали от... Від... А в том числе приходится верить здесь... медицинським роботникам, в тому числі і об'єктивності. Ну, Марія, навірно, больше розкаже у про у нас є база адвокатів, які працюють, надають допомогу безпосередньо постраждалим, потерпілим, затриманим в Одесі внаслідок цих подій. І якщо, ну скажімо так, якщо структуризувати так, структурувати е, діяльність Одеса СОС, то перше це інформаційна, тобто це незаангажована і перевірена інформація, яка Есть люди, которые проверяют, з ними Ксенії, это доверенные особы, которым можно доверять, которые дают информацию уже проверенную. Другий – це по можливості це правова допомога. Якраз цими адвокатами працюємо. І особливість в тому, що коли ми напрацьовували цю базу, були адвокати, які готові були захищати тільки, наприклад, представників антимайдану. Ось. Тому, скажімо угу. так, і питання, коли людині необхідна правова допомога, так і ми її надаємо адвоката. Тут питання не в тому, щоб відстояти будь-що те, щоб людину виправити, чи ні. Тут Основна, основна задача адвоката це законний процес, це дотримати всіх процедур, щоб були прийняті відповідні законні процесуальні рішення і щоб не було жодних порушень. І саме ну, тоді це буде забезпечений об'єктивний розгляд справи, відкритий розгляд справи. І тоді це, ну скажімо, це основна задача. І, наприклад, Другий приклад питати людину, яка потребує медичної допомоги, ліків, яких зараз немає, так і очевидно, людина постраждала там внаслідок тих чи інших подій, на ну там другого, третього, четвертого. Немає часу питати, з якою стрічкою з Георгівською чи з іншою, з якою стрічкою, взагалі людина там лежить в цій лікарні. Так, ми допомагаємо, тобто у нас є можливість, є кошти, які збираються на рахунок. У нас є можливість допомогти. І так само, от приклад ми хлопцю Максіцин, так шукали. Ліки була необхідність, ми ці ліки знайшли. На жаль, я висловлюю щирі співчуття. Особа не вижила, так. І, але принаймні ми з свого боку ми зробили. І причому він лежав з у нього було 60% опіків. Тобто, ну, ми приблизно можемо зрозуміти, так, в яких подіях він постраждав, але питання вирішувати питання, з які погляди він відстоював, це. Ну, не нам засуджувати, і враховуючи те, що це одесити, це, ну, им нужна была помощь. Сколько людей, которые сейчас потребуют такой какой-то медицинскую помощь? Хотя приблизительно. Я понимаю, что вы не удается какие-то. Видите, вся ситуация изменится день, потому что я хоть по-русски все таки. Эта ситуация изменяется каждый день, потому что есть есть люди, пострадавшие, которые обращаются в так называемые оборудованные госпитали, совершенно не не для этого места. То есть мы помогали оборудовать и такие вещи. То есть когда люди готовились к каким-то беспорядком, скажем так. Да, слава богу, в Одессе ничего не произошло 2 числа, что 9 числа, извините, что прогнозировалось 9 числа. Тем не менее, люди были готовы. В такие пункты обращаются. И, как правило, это, естественно, очень закрытое сообщество, то есть свои-свои. В Одессе, в принципе, это, с одной стороны, и хорошо, что всех-всех знают, с другой стороны, это проблема, опять же, в плане безопасности, организации безопасности для активистов. Потом. Таких людей много. Людей, которые отстаивают то, что Украина должна быть единой, не понимают, почему приходят люди, которые хотят присоединиться к другому государству, их много, чтобы было понятно. Другой вопрос, что как только наступает скажем, угроза личной безопасности, детям, родственникам, родителям и так далее, да, какие-то вещи, они Некоторые идеалы, они переходят в разряд не самых отстаиваемых. Как-то так. То есть mm -hmm. еще один проблема, проблема Одессы, еще одна, это сейчас люди, ресурсы. Да. Скажи, пожалуйста, была информация про... Э -э сниклых без вести. Да. Я так разумею, озвучивалась цифра 45 людей, и это не, не отвечает действенности. у вас? Смотрите, в Одессе вообще озвучивается очень много цифр и много информации, которая не отвечает действительности. Ну, зараз про, проверкой заниматься, країні, да, да, просто говорю, что, проверкой заниматься довольно сложно, а это мы и делаем. Поэтому посты не появляются каждую минуту и не появляются каждую минуту перепосты с тем, что, о боже, случилось то-то, то-то, нужно срочно помощь. Да? Мы такие вещи удаляем и не реагируем на них, потому что их нужно проверить. Касательно этих 45 все СМИ обошли, циф, обошла цифра 45, она не соответствует действительности, потому что а, оценить количество а, пропавших без вести можно только по обращениям. На сегодняшний момент это единственное, чему можно, а, на, на, на что можно опираться, потому что, с другой стороны, вы можете мне сейчас сообщить, что у вас там пропало 15 человек, и вы точно знаете, да? Если вы не дошли до правоохранительных органов, ну, скажем, это с большей вероятностью неподтвержденная информация, с большей вероятностью. Хотя может, и, хотя может быть и по-другому. То есть на сегодняшний момент те люди, которые э, фигурируют на нашей странице в качестве официального списка пропавших, это официальный список, который составлен на основании обращений родственников, знакомых и так далее, заявлений. То есть те лица, по которым идут какие-то действия, я надеюсь. То это люди, которые обратились в правоохранительные органы, и в правоохранительных органах вы уже брали эту информацию? Ну, это не именно эти люди, это их родственники ну, и знакомые. Их, ну, да, линии, да, по поводу минус. кого обращались, да. Mm -hmm. да. А, тобто це сім людей, та я порахувала да, да. тут у вас саме розникли на звісти. Скажіть, якось змінилася ситуація з правовою допомогою? Ну з, з цим всім після того після кадрових змін на Одещині? На сегодняшний момент в Одессе ждут, в Одессе создана комиссия по расследованию. В принципе, сейчас у нас специфика другая, то есть адвокаты нужны не по задержаниям несколько потерпевших, обратилась. И сейчас мы озвучивали такую информацию, что собирается несколько раз, что идет сбор доказательной базы и нужны свидетельские показания. И наша... это не нами собиралось. И это не наш пост, там есть ссылка на источник, но со своей стороны мы понимая с одной стороны важность сбора доказательств, с другой стороны понимая реалии нашей страны, мы предлагаем сопровождение адвоката для того, чтобы человек просто вышел оттуда а, в том же статусе, в котором он зашел. То есть он может. Ну у нас в стране возможно все. Поэтому За мы понимаем так, что были. если, ну, как бы это наша инициатива, да, предоставление таким людям всем адвоката. На сегодняшний момент все, кто обратились и кто готов дать эти, эти свитерские показания, они обеспечены адвокатами. Человек может обладать очень ценной информацией, но из-за боязни, вполне аргументированной и вполне имеющей под собой основания, он может просто не пойти, не предоставить что-то, что потом помогло бы расследованию. Поэтому и этих людей удается порекомендовать, чтобы они что-то... Да, это на самом деле все, вот и весь ресурс, и Одессос, и э, какие-то такие вещи, в том числе, кстати, сбор денег, он держится чисто на персоналиях. Вот да, вот я скажу, чисто на персоналиях. То есть я не пощу там ничего, что, чему бы, что бы мы не проверили, и чему бы мы, скажем, не могли бы э, содействовать, помочь и так далее. То есть с нашей стороны мы хотим обезопасить людей. Финансовая допомога. Большинство людей помогает. И какие это суммы? На сегодняшний можно? момент я могу сказать, что это около 17 наверное, тысяч гривен. Надо посмотреть новости по привату, потому что они, скажем, проявили сразу некий, некий такой вызывающий вопрос и интерес к сбору помощи. Да? Mm -hmm. а, объясню почему. Значит, Я знаю еще по майдановским событиям, где я принимала активное участие как адвокат, не совсем как создатель какого-то ресурса. Что моментально создается очень большое количество счетов, аккаунтов и так далее. По Одессе есть несколько направлений, которым, у которых есть свой определенный кредит доверия, однако они не пользуются, скажем, ну, вот честно, такой популярностью, например, как Одессос. Поэтому я обратилась, и это видно сразу в первом посте, скорее к своим знакомым и к лицам, которые мне доверяют, что mm -hmm. вот я эти деньги собираю. Соответственно, любой человек, он может попросить либо отчет, либо он просто доверяет эти деньги. На что они идут на сегодняшний момент? Они идут на покупку лекарств. Мы не покупаем бездумно лекарства во все больницы. Мы стараемся сначала организовать их поиск, скажем, силами одесситов и так далее. На поиск каких-то редких вещей. Мы закупали те вещи, которые закончились в Одессе, мы закупали их через Киев. Мы предоставляли помощь вот таким госпиталям, которые создавались, ну скажем, по замежам и закладе поскольку они не хотят светиться и не хотят обращаться к кому-то еще. Значит, это идет еще... Мы, мы активно собираем экипировку, можно об этом сказать, да, потому что мы считаем, что людям нужно иметь чем обороняться на сегодняшний момент. То вы чекаете, что будет шайки Мы со второго числа, лично я, считаю, что вот сейчас наша задача каждого из нас ⁇ мочь себя защитить. Сейчас речь уже не идет о противостоянии выйти на, в какое-то конкретное место, понимаете? Сейчас уровень э, состояния тревожности в Одессе повысился. Сейчас тревожно людям, которые живут в спальных районах, э, просто, перед, я имею в виду, кто каким-то каким образом причастен к событиям, просто простите ребенка выгулять. Ну, да, на на Надежда на правоохранительные органы нет, несмотря на то, что многие из них там тоже пострадали, и нам очень жаль, кому-то мы даже тоже оказывали какую-то помощь, мне кажется, в больницу. Но это надо перепроверить, не могу сказать. Но, тем не менее, доверия к ним нет. Как можно охарактеризовать состояние, которое сейчас после новых назначений в Одессе? Это затишье. То есть сейчас все ждут. Одесса ждет. Одессу вообще поднять довольно сложно. Это город коммерсантов, да? это город людей, которые... Ну, смогут договориться и так далее. Ее было сложно поднять. Это удалось. На сегодняшний момент это затишье. Перед чем мы Вот, к сожалению, да, вот мы готовимся к буре. Ну, лично мы. Ты был еще до президентских выборов, Я думаю, да. И плюс есть такое понимание, как, знаете, ну, извините, это, конечно, цинично, но есть такое понятие, как сценарий, цикличность. И вот сейчас как раз время чего-то пришло просто по накалу. Да? Вот вы, когда фильм смотрите, вы чувствуете, да, логично, вот сейчас, вот сейчас логично. Так само лекарни зараз, они еще как раз с 4 числа, они как раз находятся в таком состоянии, в состоянии подготовки до чего-то. То а, есть такие элементарные вещи, как там джгуты, бинты и так далее, это то, что на ну, разе дефицит, принаймні в Одессе. А вони е, звертаються і просять, щоб в разі чогось, якщо якісь події будуть, щоб у них ці матеріали були, Тобто то це бути... вже медики звертаються до вас, знаючи, що є така група, зверта... кажуть, що там на через все це. волонтерів, які е, є в лікарнях, з якими ми працюємо, звер... ну, надходять такі звернення. Получилось організувати щось вроде варти в лікарні. Я думаю, ви прекрасно знаєте, да Але на базі чудесну Одесси. структуру, да ну на базі Одеси, на базі Одеси, то есть ми вказуємо кр. Координационную помощь в этом мы э, получаем от них э, сведения о тех, не, тех потребностях, которые есть на каждом месте, предоставляем туда людей, потому что большая проблема в волонтерах ⁇ это люди, которые согласны там, на ряд осуществления ряда действий в течение дня на помощь, И плюс это просто тяжело. Например, в Ожоговом это просто тяжело морально. Когда умирают люди, їм також тяжело, істесно волонтерам. Тому що вони не спілкуєтеся з тими, хто постраждав з ну, Я спілкуюся, чаюсь адвокат, з тим, хто був хто предоставив своє согласні на надання над свідчень. Ки сьогодні є заяви служби безпеки, що там вибухнула речовина отруйна якась, люди отруїлися. Что вы про это можете сказать? Ну, я тем, думаю, что, смотрите, на эту тему есть, на самом деле, сейчас идет расследование, это как раз некорректно озвучивать, то, что ну, лично мою точку зрения, потому что она может не совпадать. Более того, основываться только на показаниях потерпевших не, ну, не совсем корректно. А Поэтому. что ты люди взагалі, в каком они состоянии? что они думают, что они говорят, ну, с приводу этих всех, У их состояния... моральный... В состоянии несколько. Есть, конечно, очень большое противление в принципе общению, есть апатия, есть наоборот а, желании мести и так далее. Очень разные настроения на самом деле. Ну, все люди разные. А этим людям потребна какая-то психологичная поддержка? Знаете, я думаю, это? что на сегодняшний момент в Одессе пока, наверное, такая необходимость а, еще не созрела, хотя уже институт Ушинского обратился да, с тем, что как раз будет эта информация сегодня, с тем, что они готовы предоставлять такую психологическую помощь. На сегодняшний момент психологическая помощь а, нужна только тем, кто более, больше пострадал от угроз, ну и кто в силу там несовершеннолетнего возраста более вразливый. И на самом деле сейчас время обратить внимание вот на эту тему на Луганск, на тех людей, которые переехали из Луганска, вот они сейчас находятся в таком состоянии, что им нужна психология. Вода такая. супер а, Нет, сейчас они находятся часть часть, я так понимаю, в Одессу приехала, часть в Киев, часть есть на Закарпатье, то есть как-то так. Ну, а вот если тоже организовывается, вы тоже занимаетесь, этим людям. А, смотрите, да, мы, мы занимаемся помощью, мы занимаемся переселением. Мы, мы создали общую базу с домом друзей, если знаете, такое чудесное сообщество, которое занималось во время Майдана, тем, что они находили места, скажем, для переселения и лиц, которые готовы принять людей, которым по тем или иным причинам опасно находиться дома, мы создали общую базу, и, соответственно, на сегодняшний момент имеем э, обширную базу людей, которые готовы принять таких людей. Но вот из Одессы пока нет желающих переехать. Вы скажете, мы вас богатых, кто этим всем занимается? Ну, смотрите, в доме друзей работают мои друзья, я их знаю лично, я знаю, кто это. Да? Вместе с нами это будет, наверное, уже много, но нас немного, нас в Одессе 4 но... человека. Четыре человека. Это сейчас Маша, и это еще один человек из Киева, который приезжал во время этих событий в Одессу и там работал. И еще один, один человек из АЭС. Узвучите, какая допомога сейчас в... наибольше да, ну, потребно в Одессе? Сейчас в Одессе нужно внимание и люди, потому что на самом деле на Майдан ездили, да, со всех регионов. А сейчас наступила некая апатия, то есть ну, мы же не можем ездить. Ну, вот такие приблизительные... Ну, это в чем? Ну, проблема в том, что э, думают что это будет восприниматься как втручение... Э, Знаете, сейчас не время языка. думать над этим, честно. Ну, если нужно, мы это уже обсуждали много раз, если нужно организовать прием этих людей, это не проблема. На сегодняшний момент одесситы э, проявляют очень много внимания к тем людям, которые приезжают к нам помогать. В том числе ну, там и так далее. То есть э, нужны люди, но нужны люди подготовленные и те, кто имеет какую-то экипировку, снаряжение и так далее. Опять же, есть, есть потребность в снаряжении, потому что Я не буду там оцінювати якісь ресурси, які вже по поодесі, але всі, з ким я розмовляла, говорять, що його недостатньо. Чоловік з палкою і без бронежилета, знаєте, він довго не вистає. Ну, тут я застосую цитату мого знайомого, що там не потрібен, ура, грубо кажучи, так? там потрібно знати, знати, на що ти їдеш, для чого ти їдеш, і яким чином ти можеш допомогти, і взагалі посприяти ситуації. Тобто просто приїхати для того, щоб постояти в натовпі. что-то и бездумно прапором так помахать, ну тобто, э, такие, такие люди есть, а треба просто діяти, и треба знать, чем ты там занимаешься и для чего ты туда проезжаешь. я думаю, что нужно то, на чем сейчас одесса -Сос работает, но это можно сделать только после того, как мы получим согласие всех. Это какое-то консолидированное обращение в защиту тех лиц, кто попал в список и принятию к ним каких-то мер безопасности, которые исходят от э, ну, уполномоченных лиц государства на ну, то, чтобы соблюдать список, их. Список тех, кто да. ну, кому поражает. Кому да, то есть не лично от человека отдельно, объединить их в один в один список и заниматься ими отдельно, проявить к ним внимание со стороны сейчас нужно. Это потребно, чтобы этим держава занялась. Да, мы сейчас как раз подыскиваем кандидатуру, кто бы это мог быть, я не знаю. Полномоченный мог бы, кстати, высказаться в эту бы... тему. Потому что существует, смотрите, публикуются личные данные человека, публикуются призывы к его насильственной смерти, к нанесению ему вечи и так далее. Да? То есть это недвусмысленное предупреждение mm -hmm. о том, что произойдет там, вполне вероятно, по адресу его работы, его жилья и так далее. Это готовящиеся преступления, на самом деле. Ну, Я понимаю, что у нас правоохранительные органы привыкли работать с тем, что нет тела – нет дела. Ну, будет Опа, поздно. Уже, наверное, ну, будет поздно, это. да. И их, то есть, возраст особо стучкает? Ну, мы сейчас ребенка, делаем это, да. да. Ну, просто дело в том, что для того, чтобы это делать, мы не можем не получить согласие от всех лиц, они не все выходят еще на связь, поэтому ведем И, работу. А богато таких людей? Сколько ты называла цифру? А, сейчас в списке 30 человек. 30 людей, да, это те лица, которые публично засветились, их много, в смысле их много по интернету, их много в группах. Эти поступают... Люди живут в Одессе, далее, находят, побоют, да, находят по улице Да, да. Из медикаментов. Що найбільш красиво медикаментів час на перев'язочні матеріали, вони просто в какой-то момент закінчилися. я надію, що їх зараз підвезли. вони є вже в Одесі, да, на всякий случай. А а, бывает, такі одноразові, что... ну такі одноразові, якісь важливі і ну, вартісні, так якісь ліки, то ми їх закупаємо. Ми, ми, хоча б, ми питаємо чи є вони на місці, і ми готові надати кошти для того, щоб їх купили і їх надали лікувальному закладу безпосередньо. Добре, Речі дякую, немає. дякую дуже. Людський ресурс, волонтери, які так. здатні щось робити. А не просто махати прапорами на площі, так. гроші і захист, і тих хто може там вести так. переговори, або так. хтось від влади, хто зможе захистити людей, життя яких зараз під загрозою. Це те, що потрібно зараз, в Одесі. Дякую вам, дівчата.